Доброе утро. Мы отправляемся в Тихвин. И снова на Ладе Гранта. Ехать нам... Сколько нам там ехать? Не видно. 208 километров. 2,5 часа. Спонтанная поездочка. Посмотрим, что есть красивого по пути в самом Тихвине. Ну что, поездка продолжается. Уже где-то, почти сотку, наверное, проехали. Не смотрел. Заехали в Новую Ладогу. Красиво. Сейчас опять фоточки сделаю. Чисто так поразмяться вышли. Прохладненько, морозно вполне. Но от этого и лучше как-то, приятней. Сейчас поедем дальше. Приехали в одно местечко, которое Валера знает не понаслышке. Говорит, что тут сейчас красиво будет. Сейчас посмотрим. Вышли к Ладоге. Без перчаток морозно, конечно. Но красиво. Там вдалеке два маяка стоят. Мы еще в старой, точнее в Новой Ладоге. Доехали вот до такой разрушенной церквушки Петра и Павла. И кладбище еще. Вот такие виды. Сейчас горячего чаю попьем и двинем дальше уже в сам Тихвин. Едем в Тихвин, остановились по пути в Колчаново. Красиво. Сейчас еще на ту сторону пойдем, там мост красивый. Катаемся тут по разным поселкам по пути в Тихвин. Красиво. Морозно. По пути в Тихвин еще заехали к дворцу, который по Яндексу указан, по крайней мере, как дворец Буткевичей или кого-то там, с таким вот видом. А вовнутрь, конечно же, не пойдем. Как-то там все очень небезопасно.
Уже на подъезде к Тихвину, где-то 15 километров осталось. Заехали опять куда-то, где красиво и богато. Куча новых выстроенных домов, на которые, мне кажется, просто так не заработать. Поедем дальше. О, танчик. Вот мы и в Тихвине. Вот он, Тихвинский, вроде бы Успенский собор там внутри, монастырь на закате. Наша сегодня финишная точка. Ну, может быть, на обратном пути что еще покажу. Ну, это того стоило. Летом сюда обязательно вернусь погулять, посмотреть более подробно все. Уже, собственно, закат. Посмотрели на... Ой, бабушка идет. На Тихвинский монастырь. Сейчас поедем куда-нибудь покушать, погреться. Может, что еще по пути будет. Возвращаемся обратно в Питер с Тихвина через Кириши там и, в общем, куда-то. Вроде приехали 250 до Тихвина со всеми заездами, а обратно что-то 340 простроили маршрут кругом. Ну, едем сейчас по какой-то гравийке снежной, трясемся. Кстати, в Тихвине не нашли ни одного нормального места поесть. Ну, просто что-то пытались интересное найти из заведений, но что-то не получилось. В итоге поехали в пресловутое, точнее, KFC поесть. Вот, поели, теперь двигаемся обратно. Сейчас 6 час, поэтому дома около 10 будем. Точнее, я около 10, а мой товарищ около 11. Потому что он живет в Кудрово. Если что-то по дороге еще интересное попадется, что-нибудь засниму. До связи.